Если воля родителей препятствует нашему счастью, мы обойдемся без нее. Убежим. Нет. Мы будем скрываться несколько времени, а потом бросимся к ногам родителей. Они будут тронуты нашим постоянством и скажут: дети, придите в наши объятия. Непременно скажут. Доверься мне. Согласна? Да? Да? Милая. Да. Я буду любить тебя вечно. Целуйтесь. История тайного венчания. Метель. 16 декабря в 21:00 на телеканале «Апрель Медиа».